Всем привет! Вы на канале Настя, Айс, Софа. И сегодня у нас будет Back to School Slime. Поехали! Для начала берем мисочку. У меня контейнер. Теперь ложечку. И будем сейчас вам показывать ингредиенты. Первый ингредиент достанет Настя. Это, конечно же, клей ПВА. Не поверите, у меня тоже 2 бутылки клея ПВА. Ставим так будем наперед. Настя. Вот такие вот красивые блесточки. Пипетка, чтобы добавлять тетраборат натрия. Гель для душа с запахом кока-колы. Вот такой баночки для лизунов. Крем красная шапочка. На всякий случай тетраборат натрия. Если не будет загущать... Я его подальше. Если не будет загущать мой тетраборат натрия, разведенный с водой. Дальше у меня блестящий клей. Вот такой. Набор легкого пластилина. Красители пищевые. Фиолетовые мелкие блесточки. Блесточки фигурные. Фиолетовые, розовые. Розовые крупные фиолетовые розовые крупные блесточки. Блесточки, шармики. Да, это шармики в виде сообщений таких. Черный глиттер. И шармик бриллиантик. Блесточки, синие звездочки. Ну и еще мы будем делать такой типа наборчик. Тому это вот палеточки. А у меня еще есть зубная паста. И пенопластовые шарики, чтобы сделать какой-нибудь слайм с пенопластовыми шариками. Сейчас мы все расставим по столу, чтобы вот тут ничего не было. Поехали. Сначала мы будем, как обычно, будем добавлять клей. Я буду вот такой пока что добавлять. Я тоже не выберу. Нерабочий. Сразу говорю, вот эту фирму не берите никогда. А что ты начала не рабочий добавляешь? А потом рабочий добавлю. Тогда слайм будет. У меня уже остатки хорошего клея. У меня тоже. Мы сейчас добавим и вернемся к вам. В общем, вот мы добавили виды клеев. Перемешиваем. У нас вот такие вот вышли густые массы. Поэтому мы хотим добавить немножечко водички. Только совсем чуть-чуть. Я даже хочу сделать с пипеточкой, чтобы не переборщить. И если ты еще не подписан на канал, то обязательно подписывайся, ведь тут будет еще много разных крутых челленджей. А пока я добавляю воду. Мы будем добавлять по чуть-чуть, чтобы не хватит. У нас будет разведенный тетраборат, и мы не хотим сделать желейку. Давайте я тоже трохи добавлю как себе. Все, хватит. Все. Мы по чуть-чуть, в общем, добавили воды, чтобы не было... Чтобы его тяжело. Вторым нашим ингредиентом станет зубная паста. Вот такая, Саш, третьим уже. Что в третьем? А, да, третьем. Я не знаю, как ее... Это новая паста мы купили. Она достаточно дешевая, но мы не знаем, чи она хорошо размягчает. Хорошо размягчает, потому что у меня такая уже была. Была у тебя? У нас стоило то гривен 13-14, я даже уже не помню. Она очень дешевая. Добавляем. Ну, для слайма... Але для слайма она хорошая. Так дайте я налу... Совсем чуть-чуть и перемешиваем тщательно. Мы все однородно вымешали, и четвертым ингредиентом у нас будет шампунь. Будем добавлять запахом кока-колы. Да, будем добавлять понемножечку, потому что он очень такой жидкий, как вы можете заметить, очень такой жиденький. Добавляем чуть-чуть. Он просто офигенно пахнет. Да, прям настоящий колы. И даже немножко окрасил его. Такой. Ну, ничего страшного. Он розоватый даже. Видишь, он такой клубничного цвета. Как йогурт клубничный. Так.
Вау, посмотрите, как у меня красиво. Разводы какие. Я думаю, можно еще немножко добавить. Он будет более ярким немножечко. И можно не окрашивать. Но я все равно хочу окрасить, потому что этот цвет какой-то мутный будет. Хотя да, я тоже, наверное, крашу, только не Но сильно. окрашивать мы будем чуть позже. Да. Пятым ингредиентом у нас будет крем. Мы добавим совсем чуть-чуть. Червона шапочка. Мы добавим совсем по чуть-чуть. Там его почти нет, кстати. Ой, и он перебил запах Кока-Колы. Это очень печально. Ой, я заврала и вам не показываю, что я мешаю. Кстати, от слайма прям парит запахом колы у меня. На сути тоже такой есть запах. Давай еще потрохи добавим шампуня. Давай еще немножко шампуня, бо Рили, он очень крутой. Шо? Немножечко Саша добавила. Что он у меня уже такие ярко выраженные розовые, даже сейчас будет, наверное. Но я буду перекрашивать все равно Я какой-нибудь тоже цвет. буду, наверное, перекрашивать. Как пахнет это чупа-чуп, знаешь? Это да, с есть кока-колой. Кока-Кола и Чупа-Чупс. Жвачки, не жвачки, желейки такие. Да, есть Чупа-Чупс есть, а есть желейки. И они вот такого запаха именно. Даже не... Это даже запах не Кока-Колы, а желеек кока-колных. Да. И шестым ингредиентом у нас будут вот такие вот глиттерные клея. Мы добавим их совсем чуть-чуть. Я хочу... Я буду голубенький добавлять. А я буду розовый все-таки. Там, в принципе, даже цвета не будет сильно видно. Там будет в основном видно... Блесточки. Да. Особенно, если мы окрашивать будем, это уже не будет его. Да. В общем, пока Настя шкребет тут краситель, я добавлю пенопластинки. Я хочу сделать звездные ночи практически. Я тоже сейчас добавлю, а потом мы сейчас бегаем за монеткой. Да, смотрите, Монетка как он надо, чтобы красиво выглядит. скрепти краситель. Я совсем чуть-чуть добавлю, вот прям ножичком вот этим вот так вот. Вот. Все аж, потому что он слайму мешает, ну, чтобы с ним гуляться. Кранчи слайм даже. Но я не люблю кранч слайм. То я тоже даже не очень люблю. Сашка, я добавлю 3, потому что у меня больше. Класс, как он смотрится. Я еще трохи добавлю, наверное. Я думаю, может быть, я еще добавлю. Мы друг другу передаем его. Да, просто в руки. Блин, я переборщила Ребята, с пенопластом. Ребята, если вы смотрите это видео, когда школа уже, тогда лайкусик. Просто уже завтра школа. Да. Я думаю, много кто будет смотреть его, Я когда думаю, будет школа. я, кстати, думаю, что я не буду окрашивать слайм, потому что он у меня уже фиолетовый. Настя. Угу. Он очень красивый, он очень подходит к этим добавкам, поэтому я не буду окрашивать больше. Так нужно контейнер прикрыть. Сейчас пенопласт, ты представляешь, как по всему этому миру. Да, если ветер подует. Он офигенный просто получается. Я буду, не знаю, как Настя, но я уже буду добавлять Краситель. Я не буду, у меня фиолетовый он практически. Дивись, у мене. Ну, ты можешь добавить еще. Хотя... Он у тебя тоже, кстати, очень красивого цвета такого. Я просто добавлю немножко розовых блесточек еще. Они, кстати, красят в курсах. Да. Они немножечко позже, они выветрят цвет типа такой и будут красными. Ой, красными розовый слайм будет. Красными. Короче, я буду добавлять понемножечку наш активейтор. Способ избавить мальчиков от желания взять этот слайм и орать на всех, что он прилип. Добавить очень много розовых блесточек. Да, класс. А я еще, короче, добавлю Это был один тетраборат. случай в школе. Ну, раз уже завтра школа, надо поговорить про школу немножко, да? В общем, мальчик взял просто у меня слайм и орал потом на всю школу, что он прилип. У него вся кофта была, и я потом, типа, еще должна была что-то решать, как его отодрать. Если он его сам. Трясем, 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 трясем. Так, нам У нас заканчиваем. тут сзади оператор, типа. Да, типа, ну мы снимаем, правда, наш штатив. Мой. И он принес на монетку, чтобы покрасить слаймы. Ну, мне не надо уже. Я
добавлю, может, немножечко совсем. Чивейте. Он нифига не схватывается. What? Что? Он ни хрена не В схватывается. общем, я только что решила, что я все-таки сделаю баттер. А я наоборот не хочу делать. О, это треборат, наш любимый способ. И уже вот сразу вот. Хорошо, у нас активатор вот. Этот не рабочий, кстати. Чего? Я не могу им загустить, я добавила этот треборат. Ну, я вот добавляю. Молитесь, чтоб я не перезагустила просто. Все, он загущается. Тихонько. Блин, странно. Да, я туда практически всю банку тетрабората туда налила. Походу, ты много опять, блин, воды налила. Саша, ты тетраборат мало налил, походу. Практически всю банку я налила. Вот уже у меня схватывается слоник. Мое любимое дело. Настя, если я залипну, добавь мне активатор. Нет, потому что его нет. Мне тоже надо было слайм. Ребята, вот у меня вот практически уже слайм готовый. А у я нас- еще жду, пока наш оператор Никита Кузьменко принесет соду. Ну, у меня вот практически он загущенный, но я решила добавлять легкий пластилин. Я добавлю 3 цвета, 4 цвета. 4 цвета, но давайте это попозже. Да. В общем, принес нам Никита активатор. Покажись, Никита, в кадре. Добрий день. Да ты просто мог сделать вот так! Зачем? Мы укажем твой канал. Ссылочки в описании. Ссылочка в описании. И переходите на наш лайк-аккаунт, они тоже в описании. И на наши инстаграмы. И наш слайм-аккаунт. В общем, все ссылочки будут в описании. И где можно купить, и где, На слайм-аккаунте вы можете купить этот слайм. ты будешь его продавать? Не знаю, как его сделать, тому я его просто выставлю. А я... Дивись. Что? Блесточки. У меня типа нет, видишь? Еще они такие. Эти черных много. Он еще будет розовенький, да. Или фиолетовый, дивись, он фиолетовый. А я синего красителя добавлю. Перемешиваем. Короче, я добавляю вот эту капсулу, и оно, видите, так красит его. Слаймы. Ну там половина, правда, у нас половина еще есть всего. Я, короче, прям хочу вот такой вот хочу слайм. Вот, видите, вот этот вот цвет. Я хочу такой же слайм, чтобы был. Поэтому я капсулу буду ее вот так вот. Кстати, Настя, ты будешь окрашивать? Да, наверное. Ребята, если Какой? вы хотите больше, еще больше влогов со слаймами, влогов обычных. Кстати, у нас уже есть один влог на канале. Упси. Там, где мы идем покупать
всякие приколы для слаймов. И если вы вообще захватываетесь слаймами и прочими приколами разными, интересными, антистрессиками, канцелярией. Залипашками, например. Да, залипашки тоже будут у нас. Поделочками красивыми и крутыми притом. Тогда обязательно подписывайтесь, это будет хорошей мотивацией для нас. И мы будем снимать даже видео, даже когда я уеду. Да. Будем снимать через... Что? Через Вайбер. Через Skype. Да. Через Инстаграм. Там... В общем, вы поняли, надо подписаться. Вот такая кнопочка. Подписаться Серенькая. снизу. Ну, у вас она красненькая, скорее всего, но вы должны сделать из нее серую. А у кого уже она серая, тогда вы огроменный молодец. Кстати, напишите нам в комментариях, как вас нам называть. Да, ведь канал называется Настя Айсофа, и чтобы вас называть там Настя Айсофики. Так что придумайте, как вас называть там. Бабочки, слаймики, слаймеры. Слаймики, блесточки, не знаю, котики, я не знаю, в общем, вы должны Дельфинчики. единорожки. Наверное, единорожки, кстати, видишь, как бы мы слаймы делаем на нашем канале. И тут и слайм это как бы считается единорожным. Короче, смотрите, если наши с Настей два слайма смешать, у нас выйдет Unicorn слайм, потому что выйдет фиолетовый. И фиолетовый. Ну и сейчас мы магическим способом все уберем и будем добавлять глину. Пух. И вот такой крутой слайм у меня получился. И сейчас мы решаем, какой же добавить. Легкий пластилин, но я выбрала цвета. Я хочу вот такие вот, по каждому по маленькому кусочку, вот такие вот цвета добавить. Это для Сашиного слайма. Да. Но я тебе тоже выбрала, и это будет вот такой нежно-розовенький, я думаю. Я сначала открываю беленький. Хотя, я думаю, может... Ну, сейчас, ребята, я не знаю. Пишите в комментарии, какой бы вы добавили цвет. Фиолетовый, розовый, нежно-розовый, ярко-розовый, голубой, белый или кожаный. Телесный, да. Но я думаю, может, все-таки нежный, да? Ну, лучше ты бы взяла бы такой, он бы смотрелся в слайме такой же, как и этот. Да. Ну, хорошо. Он, кстати, эти штучки, легкий пластилин, он такой свеженький, хотя китайский. Я беру каждого кусочка по маленькому. Кстати, ребята, я вам хочу сказать один лайфхак. Покупайте для слайма все самое дешевое. Клей только надо выбирать. Фирмы ПВА-М или ПВА-М или ПВА-4G. Да, потому что все другие они какие-то не работают. Не рабочие. Ну, у нас хотя они не работают хотя бы. Ну, в России может они работать, как бы. В России другие За границей вообще, Саша говорит, потому что... Да. Казахстан, Беларусь. Пока Настя там перемешивает. Он офигенный просто. У меня кошка сзади села. Дотюня. Дотя! Кошку зовут Дотя. Ну, это мы ее приютили и назвали что-то Дотя. Я не знаю даже что. Потому что кошки и собаки это как сыны и дочки. Наверное, поэтому. Просто послушайте. Сейчас я соберу его. Мне так кажется, Саша. Все, говори. Мне так кажется, что мои цвета между собой очень сильно сочетаются. Вот так они выглядят. О, прикольно. Я сейчас так вот их скручу. Вот такая колбаска. Теперь растяну и скручу их красиво как-нибудь. Мы, видите, убрали стол от всего лишнего. Да. Так. Как видите, у меня что-то он погано, если честно. Смотрите на мою красоту. Офигеть. Просто какой он крутой. Сейчас я вывалю свой слаймик.
Вот он такой у меня. Вот. Я его специально сделала более таким липким, чтобы легкий пластилин не сделал его Интересно, очень мы густым. единственные делаем слаймы в школу. У меня в классе никто не делает слаймы в школу. Нет, кстати, девочка одна делает. 2 девочки. Слаймерша одна наша тоже. И вторая неудавшаяся слаймерша, которая делает ужасные слаймы. Я не знаю даже, как объяснить. Ну, как бы все слаймеры хорошие, але она делает засохшие слаймы. Они очень быстро засыхают. Смотрите. И она перебарщивает с тетраборатом. И она... Божечка, как мне нравится теперь. Боже, посмотрите, ребята. Офигеть, это она будет заскринить. Вот вы просто посмотрите на эту божечку, на эту богиню Сан-Сентриню. Богиню Сан-Сентриню, понимаете? Богиня просто. Я на стиле. Вы вообще видели эту просто тупо красоту, и я влипла. Посмотрите на мою красоту. Минус. Ну, Настя не очень красиво. Чего? У меня просто, посмотрите. Ну, это, Саша, оно сейчас перемешается, у тебя сам не такое будет. А вдруг такое будет? Кто тебе сказал? Он перемешается, он не будет таким цветной. Короче, у меня есть новая методика, я хочу ее попробовать. Я хочу попробовать добавить телесного немножечко. Телесный он делает слайм более таким необычным цветом. Интересно. Скажем так. Да. Короче, моя новая методика. Настя уже ее не повторит, потому что она уже добавила легкий пластилин. Я, короче, буду в легкий пластилин постепенно добавлять по кусочкам слайм. Ясно. Так что, если вы увидите Back to School, который вышел, когда уже школа началась, как 2 недели, не удивляйтесь, это мы. Вы просто посмотрите, какой-то цвет необычный, какой-то и фиолетовый, и розовый, Настя, скажи, какой-то. Да, интересно. Ну, у Насти тоже интересный цвет. Я планирую, может, какой-то еще добавить из легких пластилинов. Может, опять таким же способом добавлю, потому что мне очень нравится цвета смешивать. Вы, короче, посмотрите. Вот это был окрашен слайм, который сейчас, он потемнее, намного темнее. Скажи, Настя. Знаешь, что хочу тебе сказать? Там почти не видно те пупырышки, пока ты не придивишься. Кстати, вот слайм твой, кстати. Ничего я сделаю. Боже, у тебя, ты видишь, какой у тебя он глиттерный прям такой, как прозрачный, кстати. Но на самом деле он здесь ПВА. Кстати, он тянется как прозрачный. Смотрите просто. Когда... А мой? У тебя тоже как... Тебе надо эти полоски вымешать. Я знаю, я вымешиваю. Кстати, в конце видео мы с Настей по маленьким кусочкам обменяемся слаймиками. На память об этом видео. Короче, Настя 100 пудов, наверное, его сегодня не выложит, потому что завтра уже школа. Не, я его сегодня отредактирую, но выложу уже где-то завтра, я думаю. Мы такие, я не буду такой целый огромный кусок брать с собой в школу. Я тоже, я возьму. Я вот такой вот этот вот контейнер сложу. Кстати, смотрите следующее видео, потому что мы будем изменять такой вот желейный, просто желейный слайм. А, да. Желейничий просто. Будем его изменять. Мы сейчас снимаем просто видео и будем вылаживать, куда будет школа. Да, ну чтобы потом... вы не скучали, и мы не искали, когда встретиться. Потому что когда школа начинается, мы очень редко видимся, ведь Саша учится в другом классе. Не то, что она просто пошла в другой класс, а из-за того, что она как бы на 1 класс меньше меня. И это очень печально. И она будет учиться на 1 этаже, я на 3. На самом верхнем, а я на самом нижнем. Да, скажем так. И как бы, чтобы снять видео, она должна прийти ко мне, или я должна прийти к ней. А получается так, что... Как бы... Ну вот, не получается у нас никак. Короче, Настя, походу, не жалеет себе легкого пластилина, да? Чего? Или жалеет? Жалею.
Короче, сейчас просто смотрите на это. Космос. Настя. Капец. Космос слайм. Нет, это даже не космос, знаешь, это как конфетное королевство. Да, Настя, в общем, сейчас сделает скрин, я надеюсь, этого слайма. Да, я сделаю скрин. В И вы делаете скрины. Да. Отправляйте нам в личный ВЛС в Инстаграме, ссылочка в описании на нашей страничке. И мы будем лайкать вас и подписываться на ваши странички. Еще раз можете сделать скрин этого слайма. Только в Инстаграме, нас ВК нет, потому что мы с Украины, а там ВК заблокирован. Короче, я хочу перемешать его уже. Вываливаю. Ну вы поняли. Лайк и подписка от нас в Инстаграме. Это надо Ужас. скринить этот слайм и отсылать нам в ЛС. На Сашин и на мою страничку. Да. Короче, они у меня просто не перемешиваются. Класс. Наверное, И зря. на одного из вас мы двое подпишемся. Ну, мы на всех подпишемся, а на одном из вас мы сделаем мини-пиар, совсем мини-пиарчик такой на слайм-аккаунте нашем. Да, когда будет прямая трансляция, мы просто вас назовем и ваш комментарий покажем. Всё. И вас закрепим, и на вас будут подписываться люди там. Ну, там человек 10-20, может, подпишется. Просто у меня там в слайм-аккаунте 300 с чем-то подписчиков, да? Да, 300 с чем-то подписчиков. И не очень потому что мы активные. его только открыли, вот только вот вчера. И они очень активные. Так что пиар вы точно получите какой-то хороший. В общем, мы сейчас с Настей, я думаю, поменяемся слаймами. Ты будешь меняться слаймом? Оценку поставить друг другу. Только по Смотрите, смотрите! Класс, смотри, Настя, как будто бы вены какие-то. Хорошо, меняемся местами, потому что мой стол чистый, а Саша не чистый. И, в общем, я не хочу, чтобы мой слайм оказался. Руки! Помыла быстренько, у меня хороший слайм. Где? Тут? Нет, Саша, там же с блестками вода. Настя, ну ничего не Слайме будет. немножечко Не помой. будет. Промой его в слайме так хорошенько. Все. Отлично, Только молодец. блесточки. Ну, тут еще Блестки. все. Класс, по первым ощущениям Настин слайм очень такой плотный, клевый, такой вот так тянется классно. В общем, у нас камера немного остановилась. В общем, по моим ощущениям, мне очень Настин слайм нравится. Поэтому я сейчас тянусь за контейнером. Аккуратно только со свой слайм. А Настя берет свой контейнер, и мы берем по кусочку. А, ты же еще не прокомментировала Сашин слайм. Ну давай. Сашин слайм нормальный, немножко влажноватый. Ну ничего, я думаю. Он хорошо тянется. Вот. Он обычно нормально тянулся, он сейчас оборвался. О, нормально. Вот, нормально тянется так. Хорошо. Кликает. Сейчас кликает. А тем временем я уже слаймик положила себе. В общем, мне нравится цвет. Ну, цвет нормальный, в принципе. Блестит офигенно просто. И вообще. Сашин слайм тоже хороший. Поэтому я тоже, как и Саша, беру кусочек слайма так. И открыть не могу. Так, его открыть. Почему я забыла открыть? Да дай. Блин, хорошо. Я его легко и просто открыла. Так, это мой... Я силачка, а Настя дубачка. Да, у тебя силачка не могла сегодня пакет для лизунов понести. А, не, мы сегодня ходили в АТБ покупать канцелярию. Поэтому посмотрите то, что мы купили. Скоро будет влог. Ну, мы снимем, короче, дома, что мы купили и как все действует. Я надеюсь, да, Настя? Маленький. На секунд 20. Нет, это слишком мало. На минут 2, наверное. О, все, мне как раз хватает твоего слайма. Ну, а кому понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и ждите изменения. Где этот слайм? Вот этого вот слаймика. Пока. Подпишись на канал и лайкосик ты поставь.